Даруй мне, Господи, осветиться хвалами Твоими и очиститься памятью о Тебе. Обнови жизнь мою через изменение мысли и благотворные помыслы, которые Ты по благодати Твоей возбуждаешь во мне. Будь путеводителем разума моего в моем размышлении о Тебе и помоги мне забыть о делах, сбивающих с истинного пути, через обновление разума, которое Ты возбуждаешь во мне. Возбуди во мне такие прошения, которые приносят пользу благодаря согласию моей воли с Твоей волей, ибо Ты тот, кто дает молитву молящимся. Закрепи во мне единую волю, что взирает на Тебя во всякое время, и помысел, который никогда бы не ослабевал в надежде на Тебя через постоянное умирание ради Тебя. Даруй, Господи, чтобы не бесчувственными словами уст молился я Тебе, но чтобы я распростерся на земле в сокровенном смирении сердца и покаянии разума. О Боже, благодаря терпению Твоему грехам моим Ты даешь мне жизнь в мире сём. Не лиши меня жизни мира грядущего, которые с надеждой ожидают те, что среди скорбей ищут Тебя здесь. О Христос, чья любовь отделила святых от семьи, родства и удобного человеческого жилища, так что сила естественных страстей умолкла в них перед лицом сладости любви Твоей. Ты, Господи, даруй мне возненавидеть жизнь мою из любви к Тебе, и да соделаюсь я при жизни мертвым по отношению ко всем наслаждениям мира сего. И силою Твою, Господи, да утихнут бури, воспламеняющиеся в членах моих, и любовь Твоя да отделит меня от мира и собеседования с ним. Начертай в уме моем единый невидимый образ так, чтобы побеждено было влечение ко всякой сладости воспоминаний о временном и видимом мире. Я преклоняю колено перед величием.